О чем нужно задуматься до начала ремонта? Конечно же, о сушке белья. Если не хочешь, чтобы было как вот здесь, и это все висело в готовом ремонте, то обязательно подумай, первое, о сушильном шкафе, если у тебя располагает бюджет и габариты в твоей квартире. Второе, постараться сделать отдельную прачечную, где можно сушить и досушивать вещи. И третье, постарайся разместить сушильную машину отдельно или хотя бы стиралку и сушилку 2 в 1. Сохраняй это видео и подписывайся.